вот! Теперь, когда вода закипела, мы можем начать перемешивать пасту. Видишь, маленький человек, друг Фриск? Теперь, когда ты живешь с нами, бояться нечего. Ты ешь как король каждый день. Разве это не звучит хорошо? Нет. Ой, да ладно, не будь занудой. Нам всем будет весело. А теперь обратно к рукоделию. Нам нужно нарезать чеснок, который будем использовать позже. Для этого нужен Что не так, Костоголовый? Где ножи? Чара, что ты с ними сделала? Ничего. Не испытывай меня, дитя, иначе я позову Санса. Они в моей комнате. Зачем ты взяла их? Просто хотелось поиграть с ними. Просто иди и принеси их, малявка. Санс, не нужно быть грубым. Даже если имеешь дело со смертоносным социопатом. Тупой, глупый скелет. Да как он вообще смеет мне указывать? Я не боюсь тебя, тупой комик. Просто подожди, и я дам тебе кое-что, над чем посмеяться. Чара, что не так? Ты в порядке? А? Там? Я взгляну. Нет, не иди туда, Фриск! Ты бы видела эти глазища, они просто ужас! Да ладно, давай посмотрим вместе, готово? Нет, погоди, Фриск, раз, мне нужно... Нет, два, стой! Нет, нет, три. Нет, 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 нет! Не думаю, что здесь что-то есть, подруга. Я не... Думаю, ты права. Я ничего не ви... Твою же шмать! А! Откуда они берутся? Сколько их в этом чертовом доме? Воу-воу, следи за языком, сапожница. Что произошло? Ничего! Ты точно уверена? Знаешь, уж слишком тебя-то ничего напугало. Не будь смешным. Я бы никогда не напугалась чего-то столь примитивного, типа маленького... Убери его! Он такой милаха. Ты боишься пауков. Какой же банальный страх у тебя оказывается! Все вы быстренько заткнулись! Я не боюсь пауков и вообще чего-либо! Если вы еще что-то скажете на этот счет, то я заставлю плакать вас целую ве... Это бесит тебя? И как называется костюм скелета? Костюм! Отстой! У тебя убогие шутки! Как над этим вообще можно смеяться? А ты можешь лучше, человек? Конечно! Да я в этом профи! Здорово! Знаешь, это отличный повод посоревноваться! Соревнования? Ха! Я готов! Твоя мамка настолько толстая, что может одновременно находиться в двух часовых поясах! У нее просто широкая кость! Ха-ха! Скука смертная! Ты просто не был со мной на пати! На пати, пати, пати сонов! Твои шутки такие плоские, что даже грудь твоей девушки кажется по сравнению с ними гигантской! Значит, не зря я все-таки плоско шучу, ха-ха! Это было категорически не смешно! Мне кажется, тебе лучше попробоваться на конкурсе самой не смешной шутки! О, ты действительно хочешь услышать мою самую лучшую шутку? О, да, валяй, удиви меня! Ну, я как бы не рассказываю ее на публике и держу как козырь в рукаве. Хо-хо-хо, кажется, я вижу белый флаг. Так и быть, для тебя я сделаю исключение. Итак, моя лучшая шутка. Как называется татуировка на костях? Костомизация. Ням-ням-ням. Чар, я тоже хочу шоколадку. На, ешь. Но она же бы... Она же... Да, вот так. Жуй, жуй.
наверное. I'm Flowey! Flowey the Flower! Дом в руках твоих идет дождь, но ты его закрыл. Эй, как дела, с мурчанием мимо кошка шла. Туфли, что любил, намокли, но ты не загрустил. Нет. Сделай вдох, новый день такой же, как и вчера. Давай окрасим синий цвет настрой, что носим всегда. Из лужи отразился, но во вспышке пропал. Неужто это пик того, о чем ты мечтал? Так оглянись, танцуй вверх-вниз, и мир вокруг, в движении друг, почувствуй стук, и в небе крюк. Погнали на сверхзвуке. Иду навстречу новому я дню, иди хочу и сделать шаг. Ня-ня-ня-ня. Бадала, бадала-ла-ла. Пока ты в прошлом не сидишь, и солнцем ты не удивишь меня. Тю-рю-рю-тю. Каждый день, нормальный день, делая это мы будем вперед идти. Любви достигнут пик, но больше мы хотим. И сколько б раз ты не упал, хоть 7, хоть 5, я буду там. Пока стараемся, поймем, что в унисон поем. Упав рядом с ней, со светом капли стали светлей. Кратя взор, укрыл кота, что спину провернул. Их головы тонут, бороться нам со скукой все трудней. Мы в круге лжи с одной лишь нитью.
Мешают шумом дожди, но пальцы между строк прошли, глаза открыли мои. Сменю я цвет, сыграю вслед, сомнений нет, на новый свет достичь мечты, лишь я и ты, и наконец прорвем мы. Лавой я сквозь Milky Way, уйти хочу я от угрюмых дней. Тю-рю-рю-тю, бадала, бадал-ня-ня-ня. Пока мы падаем на дно, и на восход луны мне все равно. Кривая ночь, нормальная ночь, делая это мы, будем вперед идти, любви достигнут пик. Но больше мы хотим, поплачь и знай, что за тебя, волнуюсь очень сильно я, пока стараемся, поймем, что будем мы вдвоем. Я освещен, и ты мой лунный свет, мечтая навсегда понять, что я не сплю. Я должен знать, что завтра заберешь тоску мою, пройдем все на сверхзвуке. Бегу навстречу новому, я дню уйти хочу и сделать шаг. Ня-ня-ня-ня. Бадала, бадала-ла-ла. Пока ты в прошлом не сидишь, и солнцем ты не удивишь меня. Каждый день, нормальный день, делая это, мы будем вперед идти, любви достигнут их, но больше мы хотим, и сколько б раз ты не упал, хоть 7, хоть 5, я буду там, пока стараемся, поймем, что будем мы вдвоем, поем мелодию одну, каждый день и ото дня ко дню.